Анна стоит перед открытым сейфом Понда. Ее лицо освещено тусклым светом фонарика. Внутри сейфа пачка старых документов, фотографии и небольшой металлический футляр. Анна открыла сейф. Внутри не было золота или драгоценностей. Там лежало то, что оказалось гораздо ценнее. Правда. Правда о жизни ее деда, о его миссии, о людях, которых он любил, и о тех, кого предал. Анна берет футляр и открывает его. Внутри старый ключ и еще одна записка. Этот ключ откроет дверь в прошлое. Но помни, не все, что скрыто, должно быть найдено. Анна возвращается в дом и начинает изучать документы из сейфа. Среди них она находит карту города с отметками. Одна из отметок – старый архив. Карта привела ее в городской архив. Место, где хранились секреты, которые давно должны были быть забыты. Анна показала ключ архивариусу. Тот, взглянув на него, побледнел. Архивариус молча берет ключ и ведет Анну в закрытую часть архива. Он открывает дверь, за которой находится комната, заполненная старыми ящиками. В этой комнате Анна нашла то, что ее дед скрывал всю свою жизнь. Документы, фотографии, письма. И среди них имя человека, который изменил все. Анна сидит за столом, изучая документы. Ее дед был не просто шпионом. Он был частью операции, которая изменила ход истории. Но самое шокирующее – это имя. Человек, которого она знала как своего деда, на самом деле был совсем другим человеком. Его настоящая личность была стерта, а его прошлое уничтожено тайно. Анна находит фотографию, на которой ее дед стоит рядом с высокопоставленным чиновником. На обороте надпись: «Мы знаем, что ты знаешь. Будь осторожен». Анна выходит из архива. На улице уже темно. Она замечает, что за ней следят. Двое мужчин в черных пальто идут за ней по пятам. Правда, которую она нашла, была опасной. Слишком опасной. Анна поняла, что за ней следят. Ее дед предупреждал. Правда, может быть опасна. Теперь она понимала, что он имел в виду. Анна быстро сворачивает в переулок, прячется и звонит другу. Она знала, что не может доверять никому. Но у нее не было выбора. Ей нужно было найти того, кто знал ее деда. Того, кто мог бы помочь. Анна встречается с пожилым мужчиной в кафе Чинева. Он смотрит на фотографию, которую она принесла, и тяжело вздыхает. Этот человек знал правду. Да, он рассказал Анне, что ее дед был вынужден скрываться. Его миссия была настолько секретной, что даже его семья не должна была знать правду. Но теперь, спустя годы, правда вышла наружу. Мужчина передает Анне конверт. В конверте было письмо Таня. Последнее письмо ее деда. В нем он писал: «Прости меня за все. Я сделал то, что должен был сделать. Но теперь твоя очередь». Реши, что делать с этой правдой, Анна смотрит на письмо, затем на мужчину. Он кивает и уходит. «Дайте». Анна поняла, что теперь она хранительница этой тайны. Но что она сделает с ней? Сохранит ли ее в секрете или раскроет миру? Ответа на этот вопрос не было. Но одно она знала точно: ее жизнь уже никогда не будет прежней. Иногда, правда, это не конец, а начало. Продолжение следует.